Меня зовут Виктор Николаевич Соколов. Мне 74 года, и я живу здесь, в Суздале, сколько себя помню. Всю жизнь я проработал с деревом. Был реставратором, краснодеревщиком. Из моих рук выходили и простые наличники для окон, и резные иконостасы для наших храмов. Сегодня я на пенсии, живу тихо и, казалось бы, спокойно. Но «спокойно» — это лишь слово, потому что после того, что случилось 5 лет назад, покой очень долго не мог вернуться в мою душу. Странное это чувство, знаете ли, когда ты думаешь, что знаешь человека как свои 5 пальцев, а потом вдруг понимаешь, что не знал о нем ровным счетом ничего. Вот это и произошло со мной. После 45 лет брака с одной единственной женщиной. Никогда не думал, что стану рассказывать это кому-то. Но сейчас чувствую. Должен. Может, моя история станет предостережением для тех, кто слушает. Мы строим свою жизнь, кирпичик за кирпичиком. Верим людям, доверяем им слепо, а потом какая-нибудь мелочь, одно неверное решение, и все рушится. В моем случае все изменила поездка, которую я отменил в самый последний момент. Если бы я сел в тот поезд, как и собирался, возможно, до сих пор жил бы в блаженном неведении. Но судьба, или Бог, кто знает, распорядилась так, чтобы я узнал правду. Был март 2020 года. Мне тогда шел 70-й год. Мы с Ириной, моей женой, были женаты 45 лет. Целая жизнь. Мы вырастили 2 детей, своими руками построили дом на земле, что досталось мне от отца. В тот месяц мне должны были дать долгожданную путевку в санаторий, в Кисловодск. Спина давно побаливала, врачи советовали подлечиться. Ирина со мной ехать отказалась. Сказала, что у нее тут дела, то с нашим садовым товариществом разобраться, то встречи с подругами из школьного педагогического коллектива. Она ведь всю жизнь проработала учительницей, а потом и заучем. В общем, все как обычно. Ничего странного. Она даже добавила, что пока меня не будет, сделает генеральную уборку в доме, разберет мои старые вещи на антресолях. Такое бывало и раньше. Я уезжал по делам или в санаторий, и она оставалась. Я ни о чем не подозревал. Поездка была назначена на среду. Я должен был отсутствовать 3 недели. Во вторник вечером я собрал чемодан, сложил все прописанные лекарства. Ирина даже испекла мой любимый яблочный пирог в дорогу. Утром, когда я уже был готов выходить, раздался звонок из областного профкома. Женский голос с извинениями сообщил, что произошел какой-то сбой в системе, и моя путевка переносится на следующий месяц. Конечно, я расстроился, но потом, положив трубку, я вдруг подумал, а что, если не говорить Ирине, что поездка отменилась? Что, если устроить ей сюрприз? Последние пару лет наш брак стал каким-то прохладным. Рутина, знаете ли, она заедает. Я решил так. Я сделаю вид, что уезжаю, а сам вернусь вечером. Куплю ее любимые белые хризантемы, бутылку хорошего вина, приготовлю ужин. Мне показалось, что это будет так романтично, какая же дурацкая затея для 69-летнего старика, правда? Но в тот момент она казалась мне гениальной. Я и не догадывался, что это решение перевернет всю мою жизнь. И совсем не в ту сторону, в какую ждешь. Совсем не в ту, о существовании которой даже не догадываешься.
Иногда проживешь с человеком целую вечность и думаешь, что знаешь о нем все. Но есть вещи, господа, которые по-настоящему знает только Бог. Я родился здесь же, в Суздале, в 1951 году. Тогда все было по-другому. Отец мой, Николай Семенович Соколов, работал на небольшом местном производстве, а мать, Анна Петровна, вела хозяйство. Нас в семье было 5 детей, я второй по старшинству. Дом наш был простой, бревенчатый, с большой русской печью, которая зимой не остывала ни на минуту, спасая от трескучих морозов. Жизнь была нелегкой, но правильной, что ли. Мама варила самые вкусные щи на свете и пекла такие пироги с капустой, что аромат стоял на всю улицу. Я окончил 8 классов в нашей поселковой школе. А потом отец отвел меня в мастерскую к Степану Ильичу, старому мастеру-краснодеревщику. Он был известен на всю округу. Ему нужно было отремонтировать старый комод, и я, увидев, как из-под рук этого сухонького старичка выходят настоящие чудеса, как он возвращает к жизни мертвое, казалось бы, дерево, замер. Я смотрел на эти стружки, пахнущие смолой, на блестящие лезвия рубанков и стамесок, и сказал отцу: «Я тоже так хочу». Отец улыбнулся и ответил: «Что ж, сынок, если хочешь, трудись». И я трудился. С 14 лет после школы я бежал в мастерскую к Степану Ильичу. Сначала просто подметал, убирал стружку, носил доски. Но старик, у которого были только дочери, кажется, увидел во мне того, кому можно передать свое ремесло. «Ты пойми, Витя», — говорил он своим скрипучим голосом, — «дерево, оно как человек, у него характер есть. Одно податливое, мягкое, другое упрямое, твердое. К каждому свой подход нужен. Когда мне исполнилось 18, в 1969-м, я уже многое умел. Люди в городе стали приходить и просить: «Пусть нам Соколов-младший сделает». Степана Ильича это не злило, а только радовало. «Так и должно быть», — говорил он. А через год его не стало. Сердце. Его вдова, тетя Паша, позвала меня после похорон и сказала: «Степан хотел, чтобы мастерская тебе досталась. Он верил, что ты дело его не бросишь. Она разрешила мне выплачивать стоимость мастерской по частям, как смогу. Так, в 19 лет я стал хозяином единственной столярной мастерской в Суздале. С Ириной я познакомился в 1972-м. Мне было 21 год. Она приехала из Владимира по распределению работать учительницей в нашей школе. Девушка городская, красивая, темные волосы собраны в тугой узел на затылке, карие глаза, строгий, но добрый взгляд. Она сразу выделялась среди наших деревенских девчат. Помню, как сейчас, ее первый визит ко мне в мастерскую. Школе нужно было починить несколько парт, и она пришла сделать заказ. «Вы Виктор Николаевич?» — спросила она, с удивлением глядя на меня, такого молодого. «Я», — ответил я, — «только можно без отчества. Я не такой уж старый». Она рассмеялась, и от этого смеха у меня что-то ёкнуло в груди. Я починил те парты с особой тщательностью. А когда она пришла их забирать, я набрался смелости и пригласил ее в кино, в наш местный дом культуры. Она согласилась. И это был первый из многих наших вечеров. Ирина была другой.
Она читала книги, о которых я и не слышал. Знала стихи, говорила о вещах, которые моему простому уму были не всегда понятны. Но она никогда не смотрела на меня свысока. Наоборот, с живым интересом расспрашивала о моей работе, о породах дерева, о том, как из простого полена рождается красота. Ее родители, интеллигенты из Владимира, поначалу были не в восторге, что их образованная дочь встречается с простым столяром. Но Ирина была девушкой с характером. «Я выбрала его, и вам придется это принять», — сказала она им. И со временем они приняли. Увидели, что я хоть и без высшего образования, но работящий, честный и люблю их дочь. Мы встречались 2 года. Это было хорошее время, полное надежд и мечтаний. Мы гуляли по вечерам вдоль стен древнего монастыря, ели мороженое в городском парке, а зимой я катал ее на санках с ледяной горки у реки. В 1974 году, когда мне было 23, я сделал ей предложение. Купил простое золотое колечко, на которое копил полгода, и позвал ее на наш любимый холм, откуда открывался вид на весь город, на маковки церквей. Я встал на одно колено и спросил, выйдет ли она за меня. Она заплакала, обняла меня и сказала «да». Мы поженились в январе 1975 года. Мне было 24, ей 22. Свадьба была скромной, роспись в ЗАГСе, а потом застолье дома у моих родителей. Играл на гармошке мой дядя Вася, мы танцевали, пели песни. Медового месяца как такового не было. Всего на 3 дня съездили во Владимир в гости к ее родителям. Я не мог надолго оставить мастерскую. Мы начали нашу жизнь в маленьком домике, который я снимал недалеко от работы. Было тесно, но уютно. Ирина продолжала работать в школе, а я трудился в мастерской, не покладая рук. Суздаль тогда потихоньку становился туристическим центром. Люди строили новые дома, гостиницы, реставрировали старые. Заказов было много. В 1977 году мы смогли купить свой участок земли. На окраине города, но зато свой. И мы начали строить дом. Каждый кирпич, каждый брусок в этом доме помнит тепло моих рук. После целого дня в мастерской я шел на стройку и работал до темна. Ирина помогала во всем, красила, белила, превращала 4 стены в наш очаг. Это было время тяжелого труда, но и огромного единения. У нас была общая мечта. Вечерами, уставшие до предела, мы сидели на крыльце, пили чай из блюдечек и смотрели на звезды. Ирина рассказывала о своих учениках, я о заказах, которые получил. Так мы и жили день за днем. В 1980-м у нас родился первенец, Димка. Крепкий, здоровый мальчишка, моя копия. Я помню, как впервые взял на руки этот крошечный комочек. Мои ладони, загрубевшие от работы, казались такими огромными и неуклюжими. «Береги его, Витя», — сказала Ирина, уставшая, но счастливая, на больничной койке во Владимире, куда нам пришлось ехать рожать. Жизнь с появлением сына изменилась. Ирина на время оставила работу, и я трудился за 2, чтобы обеспечить семью. Но я никогда не жаловался. Каждая улыбка Димки стоила всех усилий. А через 4 года, в 84-м, родилась Анечка. Если Дима был моей копией, то Аня — вылитая мать. Те же карие глаза,
та же серьезная улыбка. Наша семья стала полной. Дом, который казался нам таким большим, вдруг стал тесным от детского смеха и игрушек, разбросанных по полу. Но это был счастливый беспорядок. 80-е были для нас годами стабильности. Моя мастерская была известна на всю область. Иногда заказы поступали даже из Москвы. Резные панели, эксклюзивная мебель. Ирина вернулась в школу, когда Анечке исполнилось 3 года. Мы нашли надежную няню, Марью Степановну, которая присматривала за детьми, пока мы были на работе. Это была простая, но полная жизнь. По крайней мере, я так думал. 90-е. Многие это время проклинают, и есть за что. Для нас это тоже было испытание. Страна рушилась, и вместе с ней рушился привычный уклад жизни. Туристы пропали, людям было не до резной мебели, не до красоты. Выжить бы. Заказов почти не стало. Моя мастерская, моя гордость едва не загнулась. Были месяцы, когда я делал лишь простые табуретки, дочинил рассохшиеся двери соседям за мешок картошки. Именно тогда Ирина стала нашей опорой. Ее учительская зарплата, хоть и мизерная, и ту порой задерживали на несколько месяцев, была единственным стабильным доходом в семье. Она никогда не упрекнула меня ни единым словом. Наоборот, говорила: «Прорвемся, Витя, мы же вместе». Она брала дополнительные часы, занималась репетиторством, а по ночам проверяла тетради при свете тусклой лампочки. Мы выстояли вместе. Я тогда думал, что если мы смогли пройти через это, то нам уже ничего не страшно. Как же я ошибался. А потом, к началу 2000-х, жизнь потихоньку стала налаживаться. Снова поехали туристы, люди стали строиться, обустраивать дома. Мое ремесло снова стало востребованным. Дела пошли в гору. Тогда же и Дима, сын, подрос. Окончил школу и, к моей великой гордости, поступил в Политехнический институт во Владимире. «Хочу быть как ты, бать, только по-современному», — сказал он. В 2006 году он вернулся с дипломом инженера. Вернулся ко мне, в Суздаль, хотя его звали на крупные заводы. «Мы здесь свое дело поднимем», — заявил он. И подняли. С его знаниями и моим опытом мы превратили мою старую мастерскую в небольшую, но современную фирму. Купили станки с компьютерным управлением, о которых я и не слыхивал. Дима разрабатывал чертежи на компьютере, а я по-прежнему работал с самыми тонкими художественными заказами. Наша фирма «Соколов и сын» стала известна далеко за пределами области. Анечка, дочка, пошла по стопам матери. Окончила педагогический и вернулась работать в родную школу, учительницей литературы. Ирина к тому времени стала завучем, и видеть их двоих, идущих утром на работу, было для меня настоящим счастьем. В 2012-м ее назначили директором школы. Это был пик ее карьеры, признание ее многолетнего труда. Я гордился ей, нашей жизнью, тем, что мы построили. Наш дом, когда-то казавшийся таким пустым после отъезда детей, снова наполнился жизнью. Дима женился на хорошей девушке Марине. У них родились внуки, сначала Леночка, потом Мишка. Аня тоже вышла замуж за своего коллегу, учителя математики. По воскресеньям вся наша большая семья собиралась за одним столом. Я жарил шашлыки на мангале, который сам сварил. Женщины накрывали на стол в саду.
Мы смеялись, разговаривали, смотрели, как носятся по траве внуки. Я думал, вот она, счастливая старость. Все начало меняться в 2015 году, когда Ирина вышла на пенсию. Ей было 62. Ее проводили с почестями, устроили большой вечер в школе, дарили цветы, говорили речи. Она была растрогана, но я видел, что ей нелегко. Всю жизнь она была в центре событий, руководила коллективом, несла ответственность, а тут тишина, огород, дом. Сначала ей это даже нравилось, но потом я стал замечать, что она скучает. «Нужно себя чем-то занять, Витя», — говорила она. «Нельзя же просто сидеть и ждать, пока время пройдет». И она начала себя занимать. Сначала это были вполне безобидные вещи. Записалась в клуб ветеранов педагогического труда. Они собирались раз в неделю, пили чай, вспоминали былое. Потом на курсы компьютерной грамотности для пенсионеров во Владимире. «Не хочу быть темной, хочу с внуками на одном языке говорить, в интернете разбираться», — объясняла она. Я только радовался. «Правильно, Ира», — говорил я. «Двигаться надо, развиваться». Но постепенно эти увлечения стали вызывать у меня вопросы. Мелочи, на которые сперва и внимания не обратишь. Однажды она сказала, что едет на курсы, а на следующий день я встретил нашу соседку Марью Ивановну, которая ходила туда с ней. «А мы вчера не занимались», — сказала она. «Преподаватель заболел, занятия отменили». Когда я вечером спросил об этом Ирину, она отмахнулась, сказала, что я что-то напутал, что отменили занятия у другой группы. Потом она стала все чаще ездить во Владимир. Не только на курсы, но и по магазинам, в театр с подругами. Возвращалась поздно, с блеском в глазах, в новой кофточке или с новой стрижкой из дорогой парикмахерской. «Что ж ты в нашу не ходишь?» — спросил я как-то. «Ой, Витя, там мастера, а другие. Уровень не тот», — отвечала она. Примерно тогда же у нее появился новый смартфон. Подарок от детей. На юбилей. Раньше она телефоном почти не пользовалась, он валялся где-то в сумке, и до нее было не дозвониться. А теперь этот аппарат был при ней неотлучно. Она носила его с собой даже в ванную. Вечерами, когда мы смотрели телевизор, она постоянно в нем что-то печатала, улыбаясь экрану. «С кем ты там?» — спрашивал я. «С девочками переписываюсь из нашего клуба», — был ответ. Однажды ночью я проснулся от жажды и увидел, что ее нет в кровати. Нашел ее на кухне. Она сидела в темноте, и только экран телефона освещал ее лицо. Она так увлеклась, что не услышала, как я подошел. «Ира, ты чего не спишь?» — просил я. Она вздрогнула так, что чуть не уронила телефон. «Ой, Витя, напугал», — зашептала она. «Да вот, с Аней переписываюсь, у нее бессонница. Переживает из-за отчетов в школе». На следующий день я позвонил дочке. Просто так, спросить, как дела. В конце разговора обронил: «Как спалось-то сегодня?» Мать говорила: «Ты всю ночь из-за отчетов не спала». Аня удивилась. «Да нет, пап, я вчера так устала, что уснула, едва голова подушки коснулась. Какие отчеты?» Я не стал ей ничего говорить про ночной разговор с матерью. Не хотел сеять раздор, выглядеть старым ревнивцем. Подумал, может, Ирина просто не хотела меня тревожить, придумала причину. Но червячок сомнения уже поселился в моей душе. Эти мелкие несостыковки накапливались. В 2018 году, когда мне было 67 лет, Ирина объявила, что вступает в экскурсионный клуб.
который организует поездки по разным городам. Первая поездка в Санкт-Петербург. На 3 дня в следующем месяце, сообщила она. Это было что-то новое. Она никогда раньше не любила путешествовать без меня. Я спросил, могу ли поехать с ней. Она замялась. «Витя, ты понимаешь, это же наша группа, педагогическая. Там одни женщины. Тебе будет скучно». Я уступил. Что ж, женский коллектив, понимаю. Она уехала. Звонила каждый день, присылала фотографии. Исаакиевский собор, Эрмитаж, развод мостов. Все выглядело совершенно нормально. Но когда она вернулась, я заметил у нее на шее новую, тоненькую золотую цепочку. Ее не было на тех фотографиях, что она присылала. Это мы с девочками скинулись и купили друг дружке на память о поездке, быстро объяснила она, заметив мой взгляд. Через несколько месяцев новая поездка, на этот раз в Казань, с той же женской группой. На этот раз я попросил телефон организатора. Сказал, что просто хочу быть уверен, что у нее все будет в порядке. Ирина заметно занервничала, но в итоге дала мне имя и номер. Я позвонил. Приятный женский голос подтвердил, что да, есть такая группа, и поездка в Казань действительно планируется. Позже я узнал, что это была ее близкая подруга, которая согласилась подыграть. Эти поездки стали регулярными, раз в 2-3 месяца. И с каждым ее возвращением я чувствовал, как она отдаляется, словно часть ее оставалась где-то там, в другом городе. Мы стали меньше разговаривать, реже куда-то выходить вместе. Даже наша супружеская близость, которая, конечно, с годами стала другой, но всегда была, сошла почти на нет. В конце 2019 года наш сын Дима заметил неладное. «Пап, у вас с мамой все в порядке?» — спросил он как-то, когда мы остались вдвоем в мастерской. Я соврал. Сказал, что да, все хорошо, просто усталость, возраст. Не хотел впутывать детей в свои подозрения, тем более, что у меня не было никаких доказательств. Только догадки, странное поведение, ничего конкретного. Новый 2020 год. Я встретил с тяжестью на сердце. В феврале у нас была 45-я годовщина свадьбы, сапфировая. Я решил сделать последнюю попытку все исправить. Разжечь то, что, казалось, угасало. Купил огромный букет ее любимых хризантем, заказал столик в лучшем ресторане Владимира. Ирина, казалось, была искренне тронута. На несколько часов она снова стала той женщиной, которую я знал и любил всю жизнь. Она взяла мою руку, посмотрела мне в глаза и сказала: это были 45 прекрасных лет, Витя». Использование прошедшего времени в этой фразе резануло меня по сердцу. И вот тогда, в марте, и возникла эта история с поездкой в санаторий. Я действительно собирался ехать. И Ирина, как и в последние годы, сказала, что у нее здесь свои дела. Я уже не спорил, привык. А потом был тот звонок, отменивший путевку. И моя дурацкая идея с сюрпризом. Часть меня действительно хотела устроить романтический вечер, спасти наш брак. Но другая часть, та, что месяцами копила подозрения, хотела, наконец, узнать правду. И вот так я подошел к тому роковому дню. Решение притвориться уехавшим, чтобы выяснить, что происходит с моим 45-летним браком. Я и не знал, что правда окажется гораздо страшнее всех моих самых худших догадок.
Утром 11 марта в среду я вышел из дома с собранным чемоданом. Ирина суетилась в прихожей, поправляла мне шарф. «Ты уж там, Витя, береги себя», — сказала она, глядя куда-то в сторону. «Звони, когда едешь». Она поцеловала меня в щеку. Быстрый, холодный, привычный поцелуй. Я кивнул, сказал: «Вернусь через 3 недели», чувствуя, как ком в горле мешает говорить. Я сел в свою старенькую Ниву и отъехал от дома. Но вместо того, чтобы ехать на вокзал во Владимир, я свернул к своей мастерской на окраине города. Я обо всем договорился с Димой. Сын, конечно, знал, что я никуда не еду, но истинной причины не знал и он. Я сказал ему лишь то, что хочу сделать матери сюрприз, устроить романтический вечер, чтобы как-то встряхнуть наши устоявшиеся отношения. Дима, мой добрый, понимающий сын, только одобрительно кивнул. «Правильно, бать», — сказал он. «Вы с мамой столько лет вместе, это надо ценить. Помощь нужна какая?» «Нет, сынок, спасибо», — ответил я. «Только ты никому не говори, что видел меня сегодня. Пусть для всех я буду в поезде на Кисловодск. Я пробыл в мастерской до обеда. Пытался работать, взял в руки стамеску, но руки не слушались. Мысли были далеко. Я слонялся по цеху, вдыхая знакомый с детства запах древесной стружки и лака, и этот запах, всегда успокаивавший меня, сегодня только усиливал тревогу. Пообедал в маленькой столовой, неподалеку, где меня никто не удивился бы увидеть. Потом заехал в супермаркет. Купил бутылку грузинского вина, которое так любила Ирина, свежее мясо, овощи, яблоки. Решил запечь утку по ее любимому рецепту. В цветочном магазине у тети Вали заказал букет белых хризантем. Сжимая в руках все эти атрибуты моего сюрприза, я чувствовал себя последним дураком. Около 3 часов дня я подъехал к нашему дому. Машину оставил за углом, чтобы не шуметь. Сердце колотилось так, что отдавало в висках. Я открыл своим ключом калитку, стараясь, чтобы она не скрипнула. Помню, как светило по-весеннему яркое, но еще холодное солнце. Как пахло в саду первыми тающими проталинами и нашими флоксами. Как где-то вдалеке перекликались вороны. Все эти детали врезались в память, стали саундтреком к моменту, который разделил мою жизнь на «до» и «после». Дом молчал. «Ира!» — позвал я негромко. Тишина. Ее машины во дворе не было. Это показалось мне странным. По средам она обычно была дома, смотрела свои старые советские фильмы, которые повторяли по какому-то каналу. Я занес пакеты с продуктами на кухню и прошел в спальню. Кровать была аккуратно заправлена, все на своих местах. Но в ванной я заметил, что на полочке нет некоторых ее кремов. Самой дорогой французской туалетной воды, которую ей подарила Аня. Не было и ее лучшей выездной косметички. Я вернулся в гостиную, сбитый с толку. Может, поехала на рынок? Или к подруге? Я решил подождать. Сел в свое старое кресло, включил телевизор, но не мог уследить за сюжетом. Минуты тянулись, как часы. 4, 5, 6 часов вечера. Солнце начало садиться, окрашивая небо в холодные розовые тона, а Ирины все не было. И тогда я начал беспокоиться по-настоящему. А вдруг с ней что-то случилось? Авария? Стало плохо с сердцем? Я схватил телефон и набрал ее номер. Аппарат абонента выключен или находится вне зоны действия сети. Я позвонил Ане. «Дочка, привет. Ты не знаешь, где мама?» «Пап? Привет», — удивилась она.
А ты разве не в поезде? Я думала, ты уже подъезжаешь к Москве. Нет, мама ничего не говорила, что куда-то собирается. Я соврал, что звоню из поезда. Просто проверить, как у них дела, а дома никто не берет трубку. Позвонил двум ее ближайшим подругам. Обе ответили что-то невразумительное, мол, давно не созванивались, не знают. Но в их голосах я почувствовал какую-то неловкость, увиливание. В 8 вечера я не выдержал и поехал в наше отделение полиции. Суздаль? Город маленький, все друг друга знают. Участковый, старший лейтенант Петров, мой бывший сосед, выслушал меня с сочувствием. «Виктор Николаевич, успокойтесь», — сказал он, выслушав мой сбивчивый рассказ. «Ирина Андреевна, женщина серьезная, ответственная, наверняка есть причина. Еще и суток не прошло, мы не можем объявить ее в розыск. Подождите до утра». Я вернулся домой еще более разбитым. Ночь была бесконечной. Я не ложился. Так и просидел в кресле, глядя на темное окно, вздрагивая от каждого звука, вслушиваясь в тишину, надеясь услышать шум подъезжающей машины. Ничего. Рассвело. Я по-прежнему был один. Снова набрал ее номер. Выключен. Я уже собирался ехать обратно к Петрову, когда вдруг кое-что вспомнил. Ее старый ежедневник. Ирина, несмотря на новый смартфон, по старинке вела записи в толстой бордовой книжке. Записывала дни рождения, встречи, телефоны. Я бросился к комоду в прихожей, где она его хранила. Ежедневник был на месте. Я начал лихорадочно его перебирать, ища хоть какую-то зацепку. На странице текущей недели под датой 11 марта среда стояла одна единственная буква, написанная ее аккуратным учительским почерком — «С». И больше ничего. Я пролистал назад. И на тех датах, когда она ездила в свои экскурсии, тоже стояла эта буква «С». Всегда «С». И тут я вспомнил мужчину, которого видел с ней на фотографии из Казани. Она говорила, что это руководитель их группы. Я перевернул ежедневник. На внутренней стороне задней обложки карандашом был написан номер телефона, без имени. Дрожащими руками я набрал его на домашнем аппарате. После третьего гудка трубку сняли. «Алло», — сказал незнакомый мужской голос. Спокойный, глубокий баритон. Я молчал, не зная, что сказать. «Алло? Кто это?» — настойчивее повторил голос. Я бросил трубку, сердце зашлось так, что, казалось, выпрыгнет из груди. Этот голос подтверждал мои самые страшные опасения. Нужно было что-то делать. Я не мог больше сидеть и ждать. Я позвонил Павлу, молодому парню, лучшему столяру в моей мастерской, которому я доверял как себе. «Паш, здравствуй. Можешь меня в Москву отвезти? Срочно». «Без проблем, Виктор Николаевич», — ответил он, не задавая лишних вопросов. «Через 20 минут буду у вас». Мы ехали в Москву. Всю дорогу я молчал, глядя на проносящиеся мимо унылые мартовские пейзажи. В голове был туман. Мы въехали в огромный, шумный, чужой город. «Будем искать по гостиницам», — сказал я Павлу, так и не объяснив, в чем дело. Мы потратили на это все утро и половину дня. Заходили в одну гостиницу за другой. Я показывал администраторам фотографию Ирины. Везде качали головой. Я уже начал отчаиваться, когда в 10-й или 11-й по счету гостиницы
неброском отеле недалеко от Курского вокзала молоденькая девушка на ресепшене, взглянув на фото, на мгновение запнулась. «Она зарегистрирована как Ирина Соколова?» — спросил я, чувствуя, как внутри все сжалось. Девушка посмотрела в компьютер. «Нет», — сказала она через секунду, но ее взгляд меня выдавал. «У нас нет постояльцев с такой фамилией». «Пожалуйста», — взмолился я. «Это моя жена. Я очень волнуюсь. Если вы что-то знаете, скажите». Девушка огляделась по сторонам, словно боясь, что ее кто-то услышит. «Есть похожая дама», — прошептала она. «Но она зарегистрирована под другой фамилией. Вольская. Ирина Андреевна Вольская. Приехала вчера с мужчиной. Номер 312. Вольская. Девичья фамилия Ирины, которую она не использовала 45 лет». «Они сейчас там?» — спросил я пересохшими губами. Девушка покачала головой. «Уехали утром, но ключ не сдали, значит, вернутся». Я поблагодарил ее и вышел на улицу. «Виктор Николаевич, с вами все в порядке?» — спросил Павел, испугавшись моей бледности. «Нет, Паша, не в порядке», — честно ответил я. «Но мне надо это решить. Оставь меня здесь, поезжай обратно в Суздаль. Если что, я позвоню». Когда Павел уехал, я перешел дорогу и сел в маленькое кафе, из окна которого был виден вход в гостиницу. Заказал черный кофе, к которому так и не притронулся. Время остановилось. Полдень. Час дня 2. В половине 4 к отелю подъехал блестящий черный внедорожник. Мое сердце замерло. Из машины со стороны пассажира вышла она, Ирина. Она улыбалась, смеялась, выглядела на 10 лет моложе, счастливой, беззаботной. Такой я не видел ее уже очень-очень давно. С водительского места вышел высокий, седовласый, хорошо одетый мужчина, тот самый С. Он обошел машину, обнял мою жену за талию с такой интимной привычностью, которая бывает только у очень близких людей. И они вместе, смеясь, вошли в отель. Меня парализовало. Я не мог пошевелиться. Часть меня хотела выбежать, кричать, устроить скандал. Другая часть хотела убежать, уехать, сделать вид, что я ничего этого не видел. Но я знал, что должен пройти этот путь до конца. Я просидел в кафе еще час, собираясь с духом. Наконец я встал, оставил на столе деньги за нетронутый кофе и пересек улицу. В холле та же девушка-администратор бросила на меня сочувствующий взгляд. Мне не нужно было ничего говорить. Она лишь кивнула, давая понять, что пара все еще в номере. Я медленно поднимался по лестнице. Каждая ступенька казалась свинцовой. 3-й этаж. Номер 312. Я остановился перед дверью, слыша, как бешено колотится мое сердце. Я уже поднял руку, чтобы постучать, но тут услышал ее голос. Голос моей жены. Она смеялась. Так легко и беззаботно, как я не слышал уже много лет. «Сережа, ты неисправим», — говорила она сквозь смех. «Сережа. Значит, С — это Сергей». Я глубоко вздохнул и постучал. Голоса за дверью тут же смолкли. Через несколько секунд я услышал шаги. Дверь приоткрылась. На пороге стояла она, моя Ирина. С распущенными волосами, в какой-то шелковой блузке, которую я никогда не видел. Ее лицо сменило несколько выражений за секунду. От удивления к шоку
а затем к абсолютному животному ужасу. «Витя?» — выдохнула она, голос почти пропал. «Ты как? Ты же... ты же должен быть в Кисловодске. Можно войти?» — спросил я. Мой голос прозвучал на удивление спокойно. Она замялась, оглянулась назад, потом шире открыла дверь. Я вошел в номер. У окна стоял тот самый Сергей, явно смущенный. Мужчина лет 70, очень презентабельный, в дорогой рубашке. «Значит, вот как», — сказал я, переводя взгляд с одного на другого. «Все это время. Все эти поездки, курсы, все было ложью». Ирина заплакала. «Витя, я могу объяснить». «Не нужно», — прервал я ее. «Думаю, здесь все предельно ясно». И тут этот Сергей шагнул вперед. «Господин Соколов, я понимаю, это выглядит ужасно, но вы мне не должны ничего объяснять», — отрезал я. «Вы, по всей видимости, и не знали о моем существовании». И тут я заметил странный взгляд, которым они обменялись. В нем была не только вина, было что-то еще, что-то, чего я не мог понять. «Что такое?» — просил я, сбитый с толку. «Что вы мне не договариваете?» Ирина села на край кровати, вытирая слезы. «Витя, это Сергей. Он... Мы знакомы почти 3 года». «Это я уже понял», — с горечью ответил я. «Я не понимаю, почему вы так странно на меня смотрите». И тогда ответил Сергей. Тихо, почти шепотом. «Потому что до сегодняшнего дня я был уверен, что Ирина — вдова». Мир остановился. Эти слова эхом отдавались в моей голове, не желая складываться в смысл. «Вдова?» — переспросил я, оцепенев. Ирина подняла на меня глаза, в которых была смесь стыда и какого-то странного вызова. «Да, Витя, я сказала ему и всем здесь, в Москве, что я вдова, что мой муж, ты, умер 2 года назад». Пол ушел у меня из-под ног. «Ты убила меня?» — спросил я, не веря своим ушам. «Как это? Убила?» «Так было проще», — выдохнула она. «Я познакомилась с Сергеем на встрече выпускников в Москве вскоре после выхода на пенсию. Мы разговорились, он пригласил меня на кофе. Мне понравилась его компания, но я знала, что не должна... Но он настаивал, и я согласилась на 2-ю встречу. А когда все стало заходить слишком далеко, я не могла сказать, что замужем. И я сказала, что я вдова. «И как же я умер?» — спросил я. Ледяная ярость начала вытеснять шок. «Сердечный приступ», — ответила она, опустив глаза. «Я сказала, что это случилось внезапно, на даче, что это было для всех ударом, но я потихоньку прихожу в себя и продолжаю жить». Я посмотрел на Сергея. Он выглядел не менее потрясенным, чем я. «Ирина, ты же рассказывала, что это было 2 года назад, в августе, что я даже выражал тебе соболезнования». «Все ложь», — призналась она, теперь уже глядя мне прямо в глаза. Я смотрел на нее, на женщину, с которой прожил 45 лет, и не узнавал ее. Где была та скромная учительница, которую я полюбил? Та верная жена, что прошла со мной через нищету 90-х. Та любящая мать и бабушка. Передо мной сидела холодная, расчетливая незнакомка. «Зачем, Ира?»
спросил я, и голос мой дрогнул. Зачем вся эта жуткая выдумка с моей смертью? Почему нельзя было просто попросить развод? Она криво усмехнулась. В этом смехе не было ни капли веселья. «Развод? В Суздале? Витя, ты представляешь, что бы началось? Ирина Андреевна, директор школы, бросила мужа на старости лет». Все бы шептались за спиной, осуждали. Дети. Как бы они это пережили? Вся репутация, которую я строила десятилетиями, пошла бы прахом. Нет, она покачала головой. Так было проще. «Проще?» — повторил я, не веря своим ушам. «Да», — твердо сказала она, и в ее глазах я увидел то, чего никогда не видел раньше. Сталь. Так у меня было лучшее из двух миров. В Суздале у меня был покой, уважение, наш дом, дети и внуки рядом. А здесь, в Москве, здесь у меня была жизнь. Настоящая. Эмоции, романтика, свобода быть другой. Быть Ириной Вольской, интересной вдовой, которая нашла в себе силы для новой любви, а не просто Ирой Соколовой, женой столяра из Суздаля. Эти слова ударили меня сильнее, чем любой физический удар. Женой столяра из Суздаля, словно это было клеймо. «А я?» — тихо спросил я. «Кем был я во всей этой схеме?» «Ты был частью моей жизни в Суздале», — ответила она так, будто объясняла ученику теорему. «Отец моих детей, дедушка моих внуков. Я не хотела причинять тебе боль, Витя, поэтому и молчала. Не хотела причинять боль. Она убила меня, стерла из своей новой жизни, но при этом не хотела причинять боль. А абсурдность ее слов была настолько чудовищной, что у меня не нашлось, что ответить. Сергей, ее любовник, выглядел раздавленным. Он, кажется, только сейчас начал осознавать масштаб лжи, в которой жил последние годы. «Господин Соколов, Виктор Николаевич, я клянусь вам, я ничего не знал», — пробормотал он. «Если бы я только мог предположить, я бы никогда...» Я ему верил. Он был таким же обманутым, как и я. Я больше ничего не сказал. Просто повернулся и вышел из номера, оставив их наедине со своей ложью. Я спустился по лестнице, прошел через холл, не глядя на сочувствующее лицо девушки-администратора, и вышел на шумную гудящую улицу Москвы. Я шел, сам не зная куда, среди безразличной толпы, и впервые в жизни чувствовал себя абсолютно безнадежно одиноким. 45 лет брака, целая жизнь, построенная вместе. И все это оказалось фарсом. По крайней мере, последние годы. Я доехал до Суздаля на первом же автобусе. Всю дорогу смотрел в окно, но не видел ни лесов, ни полей, проносящихся мимо. Я видел только ее лицо, ее холодные глаза, слышал ее слова. Так у меня было лучшее из двух миров. Домой я не поехал. Я не мог. Не мог войти в дом, где каждый угол, каждая вещь были пропитаны ложью. Я поехал прямо к Диме. Сын, увидев меня на пороге с моим санаторным чемоданом, сначала ничего не понял. «Бать, ты чего? Рейс отменили?» Я вошел, сел на кухне и все ему рассказал. Это был самый тяжелый разговор в моей жизни.
Я видел, как на лице моего взрослого, сильного сына неверие сменяется гневом, а потомцем глубокой, мучительной болью за меня. Он все повторял: «Не может быть. Мама не могла так поступить. Не могла». На следующий день приехала Аня. Дети, конечно, хотели выслушать и мать. Но у меня были доказательства. Ежедневник, имя и фамилия, под которыми она жила в гостинице. Когда Ирина, наконец, вернулась в Суздаль и попыталась поговорить с ними, они уже все знали. Начался страшный период. Семья, которую я строил с такой любовью, рассыпалась на части. Ирина пыталась оправдываться, что-то объяснять, но никакие объяснения не могли уложиться в голове. Это было не просто предательство. Это было полное отрицание моего существования. Я подал на развод. В 69 лет я остался один, и мне нужно было начинать жизнь с чистого листа. Первые месяцы были самыми тяжелыми. Я снял маленький домик на краю города и с головой ушел в работу в мастерской. Дети были на моей стороне, но и им было нелегко. Как бы ужасно ни поступила Ирина, она оставалась их матерью. Новость, конечно, разлетелась по Суздалю мгновенно. В маленьком городе ничего не утаишь. Я чувствовал на себе взгляды. Кто-то смотрел с жалостью, кто-то с любопытством. Слышал шепот за спиной. Для многих я стал бедным Виктором Николаевичем, которого жена так обманула. Эта жалость ранила почти так же сильно, как и само предательство. Что касается Сергея, позже я узнал, что он немедленно разорвал с Ириной все отношения. Он был настолько же шокирован и раздавлен ее ложью, как и я. В конце концов, его тоже обманули, заставив поверить, что он строит отношения со свободной женщиной, а на деле сделали невольным соучастником чудовищной интриги. Ирина после развода продала свою долю дома и окончательно переехала в Москву. Купила там квартиру. Дети поддерживают с ней связь, но это редкие, натянутые звонки. Ничего уже не будет, как прежде. Наши большие воскресные обеды в саду, семейные праздники — все это закончилось. Теперь мы встречаемся только на мероприятиях, которых нельзя избежать. На выпускных у внуков, на юбилеях. Время шло. Боль, хоть и не ушла совсем, со временем притупилась, превратилась в ноющий шрам. Я научился жить один. Находить радость в простых вещах. Снова стал часто ходить на рыбалку. Встречаться со стариками в городском парке, играть в домино и вспоминать молодость. Посвящать всего себя внукам, когда они приезжали в гости. Сегодня, спустя 5 лет после того страшного дня, я могу сказать: я выжил. Мне 74. Морщин стало больше, а мечтаний меньше, но я держусь. Моя фирма «Соколов и сын» процветает под руководством Димы. Я прихожу туда почти каждый день, больше, чтобы поговорить, побыть среди людей, чем для работы. Я больше ни с кем не пытался строить отношения. Не потому, что не было возможности. Как ни странно, в нашем городе хватает одиноких женщин, вдов и разведенных, которые были бы не прочь составить компанию старому мастеру. А потому, что что-то внутри меня сломалось, закрылось. Я предпочитаю простоту своей нынешней жизни. Без сложностей, без ожиданий, которые могут быть обмануты. Самый горький урок, который я вынес из всей этой истории, это то, что ты можешь прожить с человеком полвека
и так и не узнать, что у него творится в душе. 45 лет рядом с Ириной, и я никогда не мог себе представить, на что она способна. Никогда не догадывался о глубине ее неудовлетворенности, о той пустоте, которую ей нужно было заполнить другой жизнью, другой личностью. Еще я многое понял о прощении. Не о том, чтобы простить Ирину. Этого, наверное, я не смогу никогда. А о том, чтобы простить себя. Долгое время я винил себя. Что я сделал не так? Где я ошибся как муж? Что ей понадобилось выдумать мою смерть и создать другую жизнь? Мне потребовалось много времени, чтобы понять, мы не всегда в ответе за выбор других людей. Иногда люди просто меняются, их желания меняются. И ничего, что бы мы ни делали, не может это предотвратить. Старость приносит мудрость, но вместе с ней и осознание того, как коротка жизнь, чтобы тратить ее на горечь. Поэтому я выбрал идти дальше. Я не забыл. Я не делаю вид, что ничего не было. Но я не позволяю этому предательству определять, кто я есть и как я проживу остаток своих дней. Моя радость теперь — это мои дети и внуки. Леночке уже 15. Умница. Хочет стать инженером-конструктором, как отец. А Мишке — 14. И он, кажется, тянется к моему ремеслу. Постоянно приходит в мастерскую, просит научить его работать на токарном станке. Кто знает, может, это будет третье поколение мастеров Соколовых. Если бы я мог что-то сказать тем, кто меня сейчас слушает, я бы сказал вот что. Цените правду. Какой бы горькой она ни была, правда освобождает. Жить во лжи, даже самой удобной, это как строить дом на песке. Рано или поздно он рухнет. Будьте честны с собой и с теми, кого любите. Если вы несчастливы, если хотите перемен, говорите. Ищите решение вместе. Не создавайте параллельных миров. Не убивайте символически тех, кто был рядом с вами столько лет. И еще помните, никогда не поздно начать все сначала. Мне в 69 лет пришлось заново учиться жить одному. После почти полувека брака это было невероятно трудно. Были дни, когда я думал, что не справлюсь. Но вот он я, 5 лет спустя. Все еще на ногах. Все еще могу улыбаться. Все еще нахожу причины благодарить за каждый новый день. Жизнь полна сюрпризов. Одни от них хорошие, другие от не очень. Главное вообще это то, как мы с ними справляемся. Чему учимся? Как идем дальше? Никто не проходит по этой земле без шрамов. Но именно эти шрамы и рассказывают нашу историю. Именно они показывают, насколько мы сильны.